Ладиженська виправна колонія номер 39 що знаходиться у селі Губник Тростянецького району на Вінниччині. Це колонія максимальної безпеки для раніше судимих чоловіків. Також там є сектор максимального рівня безпеки, де відбувають покарання, засуджені до довічного позбавлення волі. Ми з координатором програм Харківської правозахисної групи Андрієм Діденком приїхали сюди, щоб поспілкуватися зі Степаном Чернаком. 11 років тому він і ще троє чоловіків були затримані за підозрою у вбивстві кількох людей. Зараз він, а також Олександр Рафальський та В'ячеслав Барановський, довічно позбавлені волі. Четвертий засуджений Володимир Харченко помер у тюрмі. Рафальський будував магазин у Тетіїві, решта час від часу йому допомагали. Потерпілі, нібито жертви банди, були їхні знайомі, практично всі в тій або іншій мірі схильні до пияцтва та соціальної поведінки. З матеріалів справи очевидно, що чотири випадково знайдені неподалік від міста Тетіїв тіла не належать зниклим людям, яких нібито вбили засуджені. Але правда і те, що п'ятеро їхніх знайомих зникли безслідно, якби зараз вдалося знайти. Хоча б одного з цих людей живим справа б розвалилася. Усіх затриманих по цій справі піддали нелюдським катуванням, за які ніхто так і не був покараний. Ще один шанс добитися справедливості довести факт цих катувань, за допомогою яких з Чернака вибили потрібний слідство покази. Тоді справу можна буде відправити на нове розслідування. Про перенесені ним тортури і наважився через 11 років розповісти Степан Чернак. Вочевидь, це його останній шанс коли-небудь побачити волю. Ні я, ні Рафальський, ні Харченка, ні Барновський не убивали, не розчленяли. І к тому діло в сфабрикованому в наглубрикованому карманом ВВ на то время старшим слідчим прокуратури Київської області. не имеет ни малейшего отношения. Чернак Степан Степанович 6 июня 1958 года рождения от Рождества Христова осужденный апелляционным судом Киевской области от 2004 года по лишению свободы. Начало срока 2001 год 12 июня. После вынесения ему выговора. Степан Степанович раптово почав малювати. Малює переважно портрети, як співкамерників, так і відомих людей. Політиків, артистів, фото, яких бере з журналів і навіть газет. У всіх його малюнків є особливість. Хто б не був на них зображений, чи засуджений, чи відомий артист, чи політик. У всіх у них специфічний вираз очей. Очі в'язнів. За професією Степан Степанович закрійник одягу. Родом з Києва, але є громадянином Росії. Ще за СРСР він одружився з росіянкою, етнічною Евенкійкою, і у 1987 році переїхав на крайню північ, там і застав його розпад СРСР. Степан Степанович щороку приїздив в Україну до батьків, а після їхньої смерті з 96-го року жив в Україні постійно. Відверто каже, що зловживав спиртним. Згодом цією його вадою наповно скористаються слідчі. С первого дня ареста мы. И до последнего дня судебных заседаний проводились неправомерные, противозаконные все действия со стороны властимущих. То есть правоохранительные органы, органы дознания и органы суда. В квартире, где я жил, ну это мягко сказать зашли, ворвались 5-6 человек без опознавательных знаков. Без якихось знаков розвіжчя. Згідно матеріалів справи, Степан Чернак був затриманий 12 червня, але насправді 10-го. Ці два дні його катували. І 12-го він, хоча й проходив тоді за матеріалами справи як свідок, а не як підозрюваний, почав на відеокамеру зізнаватися у вбивствах. Після Поступком часу беседы, о чому. главнокомандующий, ну как я его называю, главнокомандующий, старший, который командовал допросом практически. Он вызвал докторов. Когда я вернулся, я увидел, что за доктора, ну доктора это величина где-то около двух метров и шириной в плечах не меньше. Связал мне руки за спину, положил книгу мне на голову, как сейчас помню, это было у ПК, толстого ПК с комментариями. Они били по книге который находился у меня на голове. И это продолжалось в порядке где-то полутора часа, может быть, часа два. Я уже не знаю, я начал терять пространство времени, терял уже пространство вместе, терял. Я тоже не знал, где я нахожусь и который час. Периодически они еще это совмещали с полиэтиленовым пульком, то есть для задержания удушья. Когда эти избиения происходили, что-то требовали от вас, какие-то действия, какие-то дать. Была одна лишь только фраза. Говори правду. То есть сначала вообще ничего вам не. Говори только правду. Не говорили, по поводу чего вас задержали. Нет. Что, собственно говоря, вам. Нет, нет, нет. Перед тем, когда положить мне книжку на голову, они мне натерли это, виски на шатерный спирт. Там я говорю, спасибо, говорю, у меня со мной все прятки. Я говорю, это говорит, чтобы ты быстро нерел сознание. Вот это был такой эпизод интересный. Заранее. Ну и после того, когда уже все, я уже начинал терять сознание, я просто их спросил. Что вы от меня хотите? Задайте мне вопрос, а я попробую ответить на него. И путем заданных вопросов я понял, что меня обвиняют в убийство. При каждом неправильном для них ответе, они меня продолжали дальше бить. И, и у души делали пульком полетели. И это длилось, я не помню сколько. Но тогда уже, когда 12 числа, это точно я помню, меня снимали на кинокамеру, то есть я давал показания. Уже без рукоприкладства, без ничего. Они когда уже адвоката точно, я помню, не было. Это было поздно уже вечером. 12 это когда официально материал холодного дела состоялось задержание. Да. Но ну, ну, получается, получается, что 12-го, но меня то задержали. Раньше согласным материалом дела. Я 12 числа давал показания как свидетель. Угу. То есть они меня спрашивали дать свидетеля. И тут свидетель сам начинает рассказывать, как он все это делал. То есть совершал убийство. Угу. Вот тут, тут неувязка. Ну не получается. Как свидетель не применяя к нему физическую силу, его меня же пригласили как свидетель. Правда, как я попал? Это было только главное управление. Так они оказались еще милостивыми. когда меня привезли в Киев, там начались самые большие сказки. То есть с помощью автомобильного аккумулятора и это, типа полевой военный телефон, где новая машинка. И они мне, вот они, накидывали провода и крутили динамо машинку или а а аккумулятор. Я даже никогда не думал, что аккумулятор так больно бьет. И только потом лжи, как они называли динамо машинку, добились опять же своих показаний. Там чисто у меня меня не били физически, а только электричеством пытали. А еще хочу сказать такое маленькое. Они знали, что я как говорится, в состоянии алкогольной абстиненции или как-то. После каждых показаний они мне всегда наливали. То есть не просто наливали, а хорошо наливали. То, что я по-саровски мог выпить и уйти в камеру, и спать сутки. На следующий день это начиналось все по-новому. Если я от чего-то отказывался, ко мне подключали электричество если я говорю, я не знаю, я не хочу это, говорю, сейчас подожди. Низко по голове, ну, низко по голове, я вам хочу сказать, это, это страшная вещь. Я даже не сам не мог предполагать, что это так больно. Что самое интересное, синяков нет. Голова целая. А внутри мозги где-то ниже там, ниже колеса, короче. Я вам никогда не советую даже пробовать такого. Синяков нет. Доказать я ничего не мог, что меня били. Где синяки? Нету синяков. А голова раскалывается. И состояние прострации мне все равно что. Либо меня только не трогать, чтобы меня открыли в камеру, чтобы я мог поспать сутки, двое, трое. Если не спать, просто полежать. Потому что головной боли меня тогда убивали. В прямом смысле слова. Помимо этого, на тот период времени, у меня нога была в лице. Перелом. Он коленный сустав. И вот тут тоже интересный такой случай, значит, получается когда изначально не помогала ни книга, ни удушение, кстати, по приказу старшего ведущего допроса, доктора, в кавычках, сняли с меня гипс и начали заебать мне ногу. С учетом того, что у меня там находится металлическая петля, которая фиксировала вообще какой-либо изгиб. Ну, это меня уже... Меня так привело, я... вот тогда я совсем начал кричать, я говорю, давайте быстренько что надо что не надо. А мы сначала изначально отрепетировали, а потом меня перевели в другой кабинет, и потом уже на видеосъемку без каких-либо физических воздействий на меня записали. не все мои добровольные показания. И богато пока разница повторилась повторилось, а С ногой у меня было только в управлении. А в последующем мне э, следователь говорит, ты, говорит, главное дай показания, А завтра приедет скорая помощь, мы тебя отвезем, делаем тебе операцию, как положено, которую. И это длилось в порядке всего следствия. Вот и четыре месяца я проходил на костылях, так операции я не дождался. Суд был, тоже не дождался операции. Положенная операция еще мне дал в первом году, а мне ее сделали только вот в одиннадцатом, в прошлом году. И сколько раз вас ориентовно катувала книжку и струну? Значит, книжка у меня порядке двух суток. И сколько. А э, электричеством это уже в пяти, строго в пяти, Но не в периодически. Я там не помню, не помню сколько, неделю был, но где-то в порядке каждый день они мне как-то электротерапию называли. Электротерапию делали. Вот так. То есть получается в порядке где-то 8-9 дней. Этого мне достаточно было. Хотя это с учетом того, что я уже согласен был давать показания, а все равно им мало было. Скажите, пожалуйста, как на ваш взгляд, правда ли то, что, собственно говоря, на ваших показаниях, на признательных показаниях, которые были получены, как вы утверждаете, с помощи незаконного насилия, основывалось обвинение? Правильно это или нет? Нет, ну на ваш взгляд, правда ли это или нет? Так а на моих, на моих показаниях только и основывалось обвинение. Только то на моих и все. Или? На моих и Харченко покойного. И, да, и, и они легли в основу обвинения. Потом стали приговором и уже решением суда. Да. Но самое страшное другое, что ведь эти показания не подтвердились во да. время следствия. Все экспертизы, которые ни одна экспертиза не доказывает, опять-таки, наши вины. И где то справедливо? Да? Некоторые, допустим, допустим, я знаю, что Рафальский по сей день не признаю себе виновным, Его не сломили. Не сломили, это физическое состояние ему позволило. Раз. С учетом того, что он ранее несудимый. Он еще не знает, какие прелести творятся в застенках МВД. Я Хотя считаюсь по закону, в силу статьи 8.9 ранее несудимый, так как у меня 14 лет, у меня судимости погашено. Но тем не менее, будучи еще малолеткой, я уже знал, что творится в застенках МВД. И еще один, получается, что меня сломило. У меня никого уже нет, ни с родных, ни с близких. Если есть жена, то она очень далеко и на самолете лететь долго. Не говоря уже, как ехать пешком. У меня не было никакой поддержки на тот момент именно поэтому я выбрал путь меньшего сопротивления я готов был сознаться во всем плодо того что даже если бы мне сказали блин, подпишись что ты убил Гангазы То есть если я вас правильно понял вы с учетом того что вы знали что вы преступления не совершали вы сознательно признались для того, чтобы потом в суде отстоять. Потому что в суде я не мог оправдать себя, опровергнуть все вот эти заранее данные ну и можно показания. Потому что у меня выхода нет. Еще раз хотела бы, чтобы вы уточнили, какие вы показы, как вы говорите, под тортурами неправдиве дали про Тарафальского? Все, практически все. Не считая то, что это касается стройки. Практически все. В чем мы его обвиняем? убийства, кража, афера, то есть, которые криминируют ему, это все неправда. Перед тем, как давать показания официально, то есть, в кавычках законно, давать показания, и снимать они будут на видеосъемку, каждый раз я проходил своего рода репетицию по сценарию Карпана Василия Васильевича. То есть он мне говорил, ты должен сказать то-то, то-то, то-то и вот это. Я говорю, хорошо, а этого же не было. Ты и говори. И покажешь, куда ты вытянул. Говорит, куда я должен показать. И до того, что он мне показывал, куда я должен показывать. Что и было сделано. У меня не было выхода. Я уже был зажат так, что дальше не было. Еще показал. Показал то, что он мне говорил. То есть я показывал, что я убил, где зарыл, где перехоронил, где расчленялись рук, указывал, куда выкинул эти оно, орудия преступления. Какие самые были снаряды? А? Какие самые были снаряды? Чем бы не было? А, а ножовка, нож, топор, хотя ничего этого на суде не было предъявлено. Их назначили? Да их не было вообще то такого. Ну как можно? были ножовки, но ни, ни, одна экспертиза ничего там не нашла на этих ножовках. Но они, а по документам они были. И даже в приговоре было написано, а орудие преступления подлежит уничтожению. Какое орудие, когда оно тоже в суде не было предъявлено? Вот такие вот. Даже есть такой эпизод, где я показываю на видеосъемке, это зафиксировано, где я показываю, происходило убийство. А один из фигурантов, Барановский Вячеслав, и свидетельница, показывают, что это было в здании. То есть совершенно разные места совершения одного и того же убийства. Как можно обвинять человека в убийстве, когда нет трупа? А меня в этом обвиняют. Вернее, не меня, а нас всех четверых обвиняют в этом. Не имея трупа, нас обвиняют в убийстве. Тащите, пожалуйста, ком идет речь? В первую очередь это идет о Юрове, о потом Иконикова Татьяна. Это якобы потерпевшие, которых мы убили. И образ Виктория и образ а, а это да. ее дочка. Ну, за образ Анну и, и Виктория это вообще легенда была. Потому что я который жил, ну, был близок, допустим. На основании там всего этого и, и сама экспертиза доказывает, что это не их дела предоставили в качестве убитых. Э -э Аню тоже я знал хорошо, и слава богу, я не знаю честно сейчас. Я не могу знать сейчас, где они и что они. Я знаю только одно, что они живут. Я читала в материалах справа, что вы пропускаете, что они приехали в Россию, да? Я не допускаю. Я уверен, что они уехали в Россию хотя бы на основании того, что я лично... У меня было три билета, я вам сейчас скажу. У меня было три билета на Москву, мы должны были ехать втроем. То есть я, Виктория и Анна. Но так в силу сложившихся личных обстоятельств и под, можно сказать, под состоянием своего личного эмоционального, можно сказать, состояния. Я не поехал. Я их провел, лично сам их провел на поезд. В 23 часа, я не помню, поздно ночью, 23 с копейками где-то в то время поезд на Москву. И вы после того с не больше? Не так получилось. Ну, так уже случились обстоятельства. У меня в Киеве, что, допустим, одно на другой накладка пошла, делами занялся, своими личными, и разные варианты были. Потом началась стройка, мы строили в мире, Я помогал строить именно магазин Рафальский в качестве там, ну, куда старшим, куда пошли, там что-то достать, там что-то добыть, там за кем-то присмотреть и прочее, прочее, прочее. Куди поділися інші потерпілі, електрик Віктор Юров, з яким Степан Степанович випивав разом, їхня спільна знайома Тетяна Іконникова, схильна, за його словами, до нечесних заробітків, та Олена Харченко, сестра Степана Степановича і дружина вже померла в ув'язні Володимира Харченка, наш співрозмовник не знає. Вони з сестрою продали батьківську квартиру, поділили гроші, вона дуже сильно пила. Буквально наступного дня пришла с дому, ведь итоге про ней ничего не известно. Есть свитки, которые уже после официальной даты вбивства, бачили этих людей живыми. А имеется ли у вас какая-то информация, может быть, вы изучали материалы уголовного дела и сопоставляли те трупы, которые, собственно говоря, указаны как погибшие, и те останки, которые были... Пожалуйста, вы поняли? За три трупа я вам сразу даю. Ответ. Первая Иконникова, вы спрашивали за иконикову. В Иконниковой на левой руке, я не помню, то ли безымянный палец, то ли средний палец. У нее наколка есть на пальце. Таня. При обработке останков трупа ни на одной руке наколки не нашли. Не зафиксированы. Это один труп. Потом я сразу выиграл Викторию и Анну. Как у Виктории, так и у Анны была операция аппендицита. То есть у него должен был остаться хирургический шрам ниже живота, с правой стороны, аппендицит. При обработке останков, найденных в поле, эксперт не подтвердил, что имеется шрам. Помимо того, это я точно знаю, и это было зафиксировано свидетелем теткой Черниченко, что Виктория была в положении, была беременна. При вскрытии и обработке опять эксперт не подтвердил данных. Ну и в отношении телосложения у Виктории, извините, твой детей. Ну, сами понимаете, троих детей откормить, это последствия грудь тоже увеличивается. А в экспертах там вообще Какие-то малолетки. А Март. Харченко? А что Харченко? Харченко вообще трупа нет. Даже трупа не носили. Трупа нет. Ну, как можно доказать не убийство, когда трупа нет? А если есть смерть, то опять же, надо сделать экспертизу. А трупа нет. А, а тот труп, что приписывает Виктору Юрову, с едной это хлопчик молодец. А да? первоначальная экспертиза... Первоначальная экспертиза, экспертное бюро Киевской области подтвердила, что одна из голов, которых нашли на поле, принадлежит мальчику. Потом проходит каких-то 2-3 месяца, и эта двух маленькая 11-летнего мальчика голова превращается в 39-летнего мужика. То есть вы полагаете, что те... Я не полагаю, я уверен. Вы, вы утверждаете. Я утверждаю, я уверен в этом. Вы утверждаете, Потому что это... те трупы, которые были найдены, они не Юров, не Иконникова и не Авраз. И не Авраз. Виктория и Анна. это не они. Это не они. Это не они. Скажите, пожалуйста, сколько по времени длилось следствие? Я не знаю, сколько длилось следствие, я вам хочу сказать, что один год, четыре месяца и пять дней я провел на ИВС. А скажите, пожалуйста, правда ли то, что вас перемещали из одного ИВС в другой? Меня перевозили практически вот постоянно. То есть я провел несколько раз, я... два раза я был на Володовском ИВС, потом два раза где-то еще я... Короче, я был, сейчас он точно перечислю. Был в Володарке, в Киеве, в Ставыщах, в Белой церкви и Василькове. О, пять ИВС. И там вот по этим ИВС у меня вот, перекидывали. И да. только в октябре месяце в 2002 году меня перевели на СИЗО. А да. когда вступило вступил адвокат? В Киеве где-то, ну не раньше 14-15, да точно. То есть они сначала меня отработали, обработали, выбили с меня, а потом уже можно и адвоката придать. И в присутствии адвоката мы все равно давали признаки. А, а у меня не было уверенности, потому что адвокат не я нанимал адвоката, они мне предоставили адвоката. Иди гарантия, что этот адвокат не работает в тендеме со следственными органами. Я видел только своему одному мод, адвокату, Мартынову. А ее мне не предоставляли. Вот такие вот дела уже шло судебное разбирательство в суде, в апелляционном суде. В один день ко мне приехала секретарь Вика, фамилию не знаю. Мне говорит, короче, я приехала, говорит, говорит, от этого Николая Ивановича, это председатель, действующий Гурин, судья апелляционного суда. Я говорю, в смысле, говорит, ты можешь дать, сделать заявление в суде, который подтверждает вину, то есть обвинить в своих показаниях во время суда, обвинить опять же Рафальского, Харченко, Барановского и себя. Я чуть-чуть опять же пошел по пути легкого сопротивления, говорю, что мне за это будет? Честно, ну как в тур, бизнес. Говорит, а да что ты хочешь? Я говорю, изначально я хочу, говорю, Свидание со своей крестницей, это Надежда Хадин, это моя крестница. Свидание практически в течение двух-трех дней уже было решен вопрос. И у меня действительно было свидание с Надеждой. Второе, мне самое главное. Я хочу получить конкретный и реальный срок, который будет выражаться в цифрах, а не в слове до вечного вятного». Она говорит, все, что ты сказал, уволен не И вы изменили свои показания в суде? Нет. Э -э перед самым, так это еще было далеко до прения сторон. Перед самым прением сторон Гурин сам лично, конкретно, в зале суда. Гурин это председатель суда. Да, председатель суда. суда. Черна, вы не хотите сделать какие-либо заявления? Да, я говорю, нет. Хотя я не сказал, я просто промолчал и а молчание мое было равносильно слову «нет». Говорит, тогда нет, так нет. Тогда суд приступает к тренингу. И тут пошла вообще сказка. Обещали вам, чи и что вам дадут строк, который будет выражать все конкретные цифры, а не довечные? Чи вам не обещали этого? Не пообещали ничего. Мне единственное, что потом передали от имени Гурьев. ему не разрешают дать мне срок. То есть уже до, до начала прения сторон я уже знал, что мы втроем получим последнее на заключение. Вы в суде вызвали свою проведу чиник? Нет? Нет. нет. Не, вызвали. а зачем? Когда а... не Не То есть впервые вы заявили о том, что у вас пытались и под принуждением вынуждены. Это не только я, это, это, это и Хартия. А впервые вы это сделали в суде. В суде. Только в суде. А Поиздорвался, так? Да. Суд он еще так сарказмом сказал. Ну что вы, для этого же мы и собрались, как он высказался тогда. Для этого мы и собрались, чтобы выяснить, кто кого как бил. Так давайте выяснять. Но ну, на этом все, я остановился. Больше вы, ничего. Когда я в порядке свыше ста жалоб и обращений писал, в том числе не только в генеральную прокуратуру, Рафальский тоже писал параллельно со своей стороны, со своего введения, он работал, оказывается, в Генеральной прокуратуре. То есть, получается, это... я жалуюсь на Кармана, и он же получает жалобы, сидя в Генеральной прокуратуре. Это естественно, что он утонул вот это вписку. Нарушений нет, еще законы, все законно, все честно, иди дальше. Скажите, пожалуйста, верите ли вы в правосудие как таковое? То есть, надейтесь ли вы, что все-таки в вашей жизни что-то изменится и какая-то справедливость восторжествует, исходя из всего, что вы рассказали, исходя из того, что нам известно было до этого? Верите, не верите, знаете. У нашего брата Арестанта есть такая интересная пословица. Вера умрет последней, убивая любовь. Любовь у меня уже прошла, я уже не люблю. Я когда-то любил и гордился, что я с Киева, что я украинец. Где бы я ни был по Советскому Союзу, А поездил я, слава Богу, я всегда гордился этим. А сейчас я ненавижу эту Украину. Любовь умерла, осталась вера. Я не надеюсь, я верю, что рано или поздно все встанет на места и воздастся каждому по делу. Мигу. Да, я не могу сказать то, что я просто был один. Но не было у меня поддержки.